Когда моя братская Украина разместила на своей земле военные базы американские, военные бакалевистские лаборатории, натовские базы, в том числе на острове Змеиной. Ну что себе. Да, Ничего. простите, но в данный момент я принял решение Понятно. провести демилитаризацию и Вы приняли, в... лично вы приняли решение, да? Да, лично я как гражданин России. Понятно. Да, а мой президент мой президент, как и ваш президент, как президент любой страны, обязан выполнять волю, желание, ну и требования своего народа. Требования своего народа всегда было, есть и будет обеспечить безопасность своего государства и не допустить возникновения угрозы свободному, мирному. Развитию страны, государства и своего народа. Вот. Да, Украина этим сейчас и занимается, да, совершенно с вами согласен. Ну, а Украина ничем не занимается в данный момент. Не, почему? Находится... Занимается выбиванием противника своих территорий. Да, чтобы дальше строить биолаборатории, которые вследствие захватят вселенную и все люди вымрут. Да, совершенно с вами да, согласен. да. да, да. да американская база в да. уничтожена. У, у, меня база у этом... на Змеином НАТО уничтожена. У, у, у меня в квартире, квартире лаборатории. НАТО. Лаборатории. Все уничтожены. Посольство, военные инструктора, американские, натовские, все уже убежали. Так что успокойся. У меня в квартире, кстати, биолаборатория находится. Я, кстати, да, хочу, уничтожить, да, да. хочу ну, я уничтожить... Я хочу я в квартире, хочу... в туалете твоя биолаборатория. Да, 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 я, да я, я вселенную я хочу да. уничтожить. Когда особенно ручку дернешь, там вода текет, это твоя лаборатория. Да, совершенно верно, да. Ми... Да, у меня там, да, да. Соверш... Что, братья, исполняйте решение Нюрнбергского трибунала, исполняйте решение устава ООН. Нет, таких если братьев не нам будет. не надо, ребята. Таких ну, братьев Да, естественно. Мне... мне только умные люди, братья, дорогие мне не братья. Ну это вот, так важно. само и мне, поэтому я не хочу с вами общаться. Вот, до, до свидания. Давайте, да.